Всем привет, вы на канале Twin Китая. Мы продолжаем проходить Coffee Talk эпизод 2. Это новый, по-моему, день. Да, новый день. Аквия, привет. Привет, Галария. Как поживаешь? Нормально, все по-старому. Как у тебя дела? Если честно, много чего произошло. Можно я сначала сделаю заказ? Конечно, чего бы тебе хотелось? Приготовишь мне чашечку чая масала? Как только я узнаю, что это. Секунду. Пожалуйста, скажи мне, что я знаю, что это. Скажи мне, что я не знаю, что это. Что за масал? Какой-то чай. Какой-то чай, масала. Что ты такое слышала? Чашечку чая масала. Я не помню. Это, наверное, или с синего. Я не могу сделать то, чего я типа априори не знаю. Но я не могу это сделать, потому что я просто не знаю. Я могу потратить несколько попыток просто, чтобы посмотреть, что из этого выйдет. Но я понятия не имею, что это за чай такой. Имбирь, лимон. Вылить. Я даже не знаю, тот ли я чай беру. Да что такое? Мед корица. Даже не знаю, тот ли я чай беру. Ты прикидываешься с меня. Я даже понятия не имею. Может, это вообще зеленый или черный, или гибискус. Я откуда знаю? Масала. А допустим, красный вот этот вот. Допустим, молоко и мед. Не, это фигня какая-то. Давай красный, молоко и мед. Нет, тоже фигня какая-то. Красное молоко, корица. Да блин. Почему я вечно чихаю, когда записываю? Розовая пряность это не то. Вылей. Чай. А если синий с молоком и корицей, что это будет? Да блин, я хочу опять чихать. Если синий, то это будет синий чай с молоком и корицей, и все. Окей. Давай синий и... Нет, я сейчас сделаю что-то, что я уже знаю. Подожди, знаешь что? Это как? Это вот этот. Синий и вот имбирь. Синий чай и имбирь. ЗБС. У меня одна попытка. Молодец. Я очень молодец, да. Еще раз. Да блин. Серьезно. Ладно. Синий чай. Там, например, мед. И, например, корица. Корица есть что-то? Корица. Не чай, мед, корица. Нифига. Вылить нет возможности. Предмет отдать. Что это такое? Смотреть. Я хочу это осмотреть. Свое приглашение для кое-кого особенного. Это для вампирчика, по-моему. Назад. Я правда не знаю, что ты от меня хотела, но это совершенно не то. Да, я ведь не это заказывала. Да, ой, извини. Давай я. Не надо, я так пью. Еще раз извини, ты начала говорить. Точно. Я в последнее время много работаю над игрой. Понятно, как успехи. Тяжело идет, но я справляюсь. Приятно слышать. Что насчет того договора? Да, я, конечно, отказалась его подписывать. Что поделаешь, жаль, что так вышло. Игры у этого издательства правда классные, но они предложили слишком мутные условия, и сразу стало понятно, что они относятся к нам, частным разработчикам, с большим пренебрежением. Самое неприятное, что если бы я не знала того, что знаю сейчас, то я бы закрыла глаза на невыгодные мне условия. Просто потому, что это мое любимое издательство. Тебя можно понять. Ты не ожидала, что они захотят с тобой воспользовалась, доверилась им. Договор должен устраивать обе стороны, верно? Потому что по большому счету это деловой вопрос, но даже не знаю. Вообще-то я
пыталась обсудить с ними условия. Думала, у них осталась хоть капля совести. Только не говори об этом, Миртл, ладно? Хорошо. Но это ни к чему не привело, как я и ожидала. Они, как заведенные, повторяли, что делают мне одолжение, потому что я мелкая пешка. Якобы я должна подойти к этому вопросу рационально и по-деловому. О. Зато сомнения по поводу капли совести отпали. Ага. Учитывая, насколько невыгодные условия они мне предлагали, уж могли бы сохранить хоть видимость вежливости. Думаю, нет особого дела до вежливости. Ага. Кстати, Миртл скоро зайдет. Отлично. Вы уже помирились? Да. Мы подруга перед подругой извинились. Славно. Славно, раз прекрасно. Знаю, я непонятно выражалась, но не объяснила контекст всей ситуации, но она дала понять, что понимает, почему нервничала, и попросила прощения за преждевременные выводы. Мне было важно это услышать. Теперь она помогает мне ускорить разработку игр. Здорово. О, привет. Привет, Миртл. Мы как раз говорили о тебе. Ясно. Надеюсь, только хорошее. Не сомневайся. Извини, я сегодня без заказа. Почему? Времени нет. Нам пора на выставку, помнишь? Точно. Выставку? Мы ищем новые детали для моего компьютера. Он в последнее время немного тормозит. Немного? Она так шутит. На самом деле ее компьютер уже бьется в агонии. Если мы все-таки поедем, то соберем тебе новую машину. Но если тебе нужны детали, можешь одолжить их у меня. Но если честно, я уже не уверена, что несколько деталей исправят ситуацию. Да. Ты права, давно пора это сделать. С компьютером связана работа, я уже 100 лет это откладываю. Самое время для компьютера пошустрее. Отличный настрой. Все или ничего. Извини, нам уже пора. Спасибо за напиток. Да, пока, до скорого. Удачи, хорошей дороги. Можно мне, пожалуйста, сюда кого-нибудь, типа вампирчика? Мне надо ему отдать эту фигню. Посмотрим. Пройдусь по сегодняшнему списку. Какому списку? О, этого давно не видели. Что за список? О, привет. Джентльмены, приветствую. Привет, Вэлори. Вэлори. Приятно здесь тебя видеть, Хенри. Как дела? Замечательно. Вижу, у тебя тоже все хорошо. Как и всегда. Что будешь пить, Хенри? Хенри. Мне кажется, локализация, возможно, не совсем правильная. Я не уверена, что Хенри зовут прям. Хотя, может, правильная, хз. Хенри. Не знаю, звучит как-то странно. Да блин, до сих пор, после того, как чихнула. Ладно. Я угощаю. Нет, так не пойдет. Ладно, про счет поговорим попозже. Так что тебе приготовить? Сначала ты. Точно? Ладненько. Мне чашечку СТМД. Я знаю, у меня такое есть, у меня есть это. СТМД, молоко, имбирь, мед. Молоко, имбирь. Вот. Пожалуйста. СТМД специально для тебя. О, какой приятный аромат. Ну, все понятно, это правильно, да, идеально. Пожалуйста. А у меня он тут есть? А у меня его тут как-то и нет даже. А ты что будешь? Мой черед. Что-нибудь имбирное. Есть еще пожелания? А что ты мне посоветуешь? Я не против попробовать какой-нибудь новый чай. О, у тебя появились новинки. Да, синий чай и гибискус. Гибискус, как правильно. Надо же, гибискус. Попробуй Теджа Розелла. Отлично заходит в такую погоду. Знакомое название. Это имбирь с бутонами розеллы, то есть гибискуса. И все? Ну, еще он сладковатый. Интересно. Попробую. Теджа Розелла. У меня этого, скорее всего, нет. А, есть. Гибискус, имбирь, мед. У меня это уже есть. Пожалуйста. Что? Что там? Гала, Хайд, что-то. Короче, достижения дали, я не успела прочитать. Что думаешь? А при чем тут Хайд? Ладно. Что думаешь, Хенри? Нормально выглядит? Ой-ой. Выглядит как надо. Пахнет чудесно. Пробуй.
Да, вкусно. Импровизированное испытание пройдено. Да уж, испытание, я и так его знала. Видать, кому-то до этого случайно подала неправильный заказ. Ну что, как дела? Я что-нибудь пропустил? Это произошло, да? Можешь рассказать. Офицер, кстати, тоже скоро придет. Хорошо. Что касается меня, я просто рад, что ярость прошла. Ты как, в порядке? Да, как видишь. А ты как поживаешь, Хенри? Прошел обследование? Да. Рэйчел всю неделю меня донимала, так что пришлось сходить. Хорошо. Нет никаких сомнений, что мне пора сбавить обороты. Костями чую. Как говорится, время суровая госпожа. Это точно. Но уж тебе точно не на что жаловаться. Ну-ну. Ты знаешь, что тело у меня уже не то, что раньше. Вот как. Я имею в виду, в расцвете силы я был совсем другим. 50 лет назад. Шучу. Дело в том, что в последнее время я довольно тяжело переношу превращение. О, серьезно? Ага. Мышцы потом болят куда больше. На следующее утро я едва отрываюсь от постели, как сегодня. Мне знакомо это чувство. Особенно, когда за окном такая погода. Да? Тело как будто знает, усилится гроза или нет. В смысле знакомо? А тебе сколько там лет? Я не знаю. 60, допустим, 70, я хз. Я в 20... Сколько мне? 20... Сколько мне лет? 24. Да, я забыла. Я в 24 года чувствую вот эту фигню на погоду, как ты знаешь, тело ломит. Да я в детстве это еще чувствовала. Я сейчас вообще уже как будто разваливаюсь. Привет, мне 24. Помогите, пожалуйста, спасите. Ну ладно. Ни один прогноз погоды не сравнится с предсказанием моих суставов. Плюсую. Просто это я. Это буквально я. Буквально то же самое у меня. Я думаю, возможно, у многих такое, но это не точно. Короче, если у тебя такое, то напиши плюсик в чат. Комментарий, в смысле. Чат, да. К счастью, имбирь отлично помогает мышечной боли. Да. Ой, опять ты. Почему опять? Я не знаю, мне его история не заходит. Ну, типа, мне не то, чтобы он интересен. О, Гала. Что я люблю? Поесть горячие блюда с имбирем, послушать группу Metal Maiden, почитать книгу «Цельнометаллический одиночка», о моей жизни, пытаясь помочь себе, помогая другим. Понятно. Миртл 3, этих Гала 3, Ориона 0, Бейлис Луя тоже по 3, Хайд 3, Рэйчел 1. Ну, такое. Всем привет. А вот и герой дня. Привет, Джорджи. Валери, что я пропустил? Очень важный разговор о погоде. В самом деле? Значит, я правда немало пропустил. Как поживаешь? Как я поживаю, если ты о моем деле даже не знаешь, с чего начать? Эндрю, ты же ничего не знаешь о том, что я собираюсь сказать? Нет, ты о чем? Валери, надо было ввести его в курс дела до моего прихода. Извиняюсь. В свою защиту скажу, что ты не говорил, что придешь, об этом только недавно сказал Гала. Виноват. Я могу объяснить, Хенри, что происходит. Короче говоря, несколько машин неподалеку пострадали от рук вандалов, и пошла-поехала история. Чел, походу, вообще в афиге. Это надо заскринить. И он пытается понять, связано ли исчезнувшее дерево с этим делом. Вот такая вот ситуация. Да, все так. Это нужно осмыслить. Что нового произошло с тех пор? Тяжело. Ну, я пробовал кое-что провернуть. Поставил на месте, где росло дерево, пару свечей. Воспользовался зажигалкой и пошло-поехало. Как насчет небольшой предыстории? Внести немного ясности. Сразу вас предупрежу. Все, что я вам сейчас расскажу, случилось взаправду. Вам может показаться, что я спятил, но этого пока не произошло. Поняли? Так точно. Валери уже какое-то время знает о моей зажигалке, что она может быть связана с рынком феи, о котором мы уже говорили. Правда? Как же она с ним связана? Раньше зажигалка принадлежала моему деду. Есть вероятность, что он купил ее на том рынке. Любопытно. Да, вот так совпадение, правда? Моя дочка обожает всякие загадки и тайны. Я поговорил с ней о недавних происшествиях, и она сказала, что зажигалка – это ключ к пониманию всего происходящего. И дала мне несколько советов, так что прошлой ночью я туда вернулся. Ну, к тому самому месту, где раньше росло дерево. Зажег пару свечей, посередине положил зажигалку.
Честно говоря, это было охренеть как жутко. На улице было не ветерка, у меня прямо-таки разрывалась голова. Я даже не знал, надумываю я или вокруг, и впрямь что-то неладно. Как бы там ни было, решил, что лучше мне в это не лезть. Так что я последовал интуиции и убрался оттуда куда подальше. А что потом? Она взорвалась. Что? В смысле что? Зажигалка взяла и взорвалась. Как это взорвалась? Да, нам однозначно нужно больше деталей. Ну, я не увидел, как это произошло, потому что в это время шел к машине, зато услышал. Ты-дыщ. Потом уф, затем клац-клац. Ты-дыщ. Что это за звук такой? Ну, знаешь, когда что-то мелкое, металлическое взрывается. Может, тогда бах? Нет, это звук выстрела. Не хочу, чтобы вы запутались. Но ты-дыщ. Что за ты-дыщ? Ну, сам знаешь, ты-дыщ. А что потом произошло? Я сразу же обернулся, увидел, как она упала с открытой крышкой. Загорелся белый огонь. Ого. Скажу честно, у меня аж ноги подкосились, но прежде чем я успел среагировать, из-за угла показались две невысокие фигуры, двинулись по направлению к зажигалке. Они тебя заметили? Да. Они осматривали зажигалку, пока я просто стоял рядом. А затем напрямую спросили: это твоя зажигалка, парень? Я сказал, что да. Сразу задал ответный вопрос: это вы в последнее время портите здесь машины? И они сказали, что да. Ага. Похоже, дело закрыто. Значит, они не были призраками. Черт с два, и слава богу. Тогда кто они? Скажем так, они были близкими друзьями жертвы. Они из феи, но когда я их увидел, то аж опешил. Опешил? С чего бы, ты их знаешь? Вроде того. Им принадлежит закусочная Гном-Ном рядом с моим домом. Гном-Ном! Ого! Получается, они знали, что это твоя машина? Нет, потому что я всегда забираю заказ с собой. Обычно хожу к ним пешком. Тогда зачем они испортили машины? Портили. Все спровоцировало нарушенное обещание еще давным-давно. Помните, мы говорили про дерево, которое там раньше стояло? Ага. Там произошла авария с трагическим концом. Когда все случилось, суд постановил, что водитель практически ни в чем не виноват, не считая того, что выпившим, что сел выпившим за руль. Это решение вызвало бурные протесты. Вот так. В ответ тогдашний мэр связался с семьей жертвы. Он пообещал сохранить дерево, чтобы местные жители могли его посещать. Власти выполнили свое обещание, дерево не тронули, даже когда мэр ушел в отставку. Но несколько лет назад он умер, и всем известно, что случилось с деревом. Ясно. Получается, они пытались сохранить память, но не только о своем друге, но и о совершенной несправедливости. Город претерпел столько реконструкций, и неудивительно, что тех, кто жил в этом районе раньше, уже там нет. Точно. Раньше там повсюду стояли невысокие жилые здания, а жили ветераны. А сейчас, куда ни глянь, повсюду бесконечные проекты. Ты в порядке? Да, извини. Эта ситуация меня немного тревожит. В каком смысле? Я о том, что происходит после их смерти. Меня беспокоит, что их собственных воспоминаний недостаточно, чтобы они продолжали существовать, и что, не вспоминая о них, мы тоже постепенно забудем, что они существовали. Это как-то неправильно. Я понимаю, о чем ты. Следы их существования будто стираются. Но поэтому они и заводят животных. Владельцы Гном-Нома как-то сказали, что у них живет огромный мастиф. Другие частенько заботятся о нескольких животных сразу. Любопытно. Наверное, поэтому некоторые из них предпочитают жить рядом с дикой природой. Но животные тоже не слишком долго живут. Да. Но воспоминания о них исчезают, если о них полностью забывают, да? Наверное, я даже не знаю. Ладно, ясно. Ведь это естественный процесс, разве нет? Что заставляет нас отдавать дань уважения или вспоминать тех, кто умер очень давно? Например, наших предков. Мы сами делаем этот выбор. Каждый апрель мы с Рэйчел ходим на могилу моей жены. Раньше мы ходили на могилы бабушки с дедушкой, когда жена была еще жива. Если в это время у нас гостят родственники, они к нам присоединяются. Мы чистим надгробия, берем с собой еду, обедаем, общаемся. Так почитают мертвых на камиме, и я уверен, что в других культурах на этот счет есть свои правила. Да. Я считаю, что мы следуем этой традиции ради самих себя. Вспоминаем тех, кто ушел и за что мы их любили. Не считая части простертую память, я согласен. Помнить о мертвых – это ответственность живых. Ты прав.
Если откинуть идею, что есть жизнь после смерти, память о мертвых важна для нас, а не для тех, кого больше нет. Точно. Было бы здорово, если бы мы могли вместе хранить память, помогали друг другу. Потому что сохранять историю – командная работа. Раз уж самый прямой путь к мудрости – это извлечение уроков из прошлого. Неважно, темное оно или светлое. Ага. Кстати, о владельцах Ном-Нома. Что с ними в итоге произошло? Да, точно. Ты их арестовал? Не. Отпустишь их? Не прямо так. Но есть у меня одна идейка, как с ними поступить. Сейчас мне достаточно мысли, что в этой ситуации не были замешаны призраки. Все же очень странная история. Да, ну и ночка. Что есть, то есть. Ты как, здоровяк? О чем задумался? Да так, ни о чем. Жаль, что с зажигалкой так вышло. Да, она ведь наверняка теперь ни на что не годится. Тут такое дело, она по-прежнему работает, на ней не осталось ни царапинки. Правда? Она же взорвалась, разве нет? Ты да ищи все такое. Мы ведь даже обсуждали звуковые эффекты, которые сопровождали взрыв. Как я уже сказал, с ней все нормально. Не знаю, что еще добавить. Ясно. Хочешь знать, что я думаю? Нет. Не засел призрак. Вовсе нет. В этой штуковине однозначно засел призрак. Как в этом можно сомневаться? Блять, что, зачем вы его пугаете? Или что происходит вообще? Белый огонь — это и правда довольно неестественно. А помнишь, как ты постоянно забывал здесь эту зажигалку? Слушайте, с возрастом у всех ухудшается память. В этом нет ничего такого, понятно? Насчет того, что зажигалка взорвалась, думаю, все дело в какой-нибудь внезапной химической реакции или типа того. Этой штуке все-таки очень много лет. Раз так, лучше тебе перестать носить ее с собой. Как бы то ни было, я тебе верю, Джорджи. Ты прав, совпадений не бывает. Я по-прежнему считаю, что в этом был замешан призрак. Прикуси язык, Хенри. Хватит уже. Все, загадка раскрыта, по крайней мере, на данный момент. Кажется, мне пора. Меня так поглотила эта история, что я пропустил несколько сообщений. Извините, что так внезапно. Поболтаем в следующий раз. Ага, до свидания. До свидания. Пока. О, господи. Горло болит за вас читать. Дай-ка я пересяду. Знаешь, от всех этих разговоров у меня в горле пересохло. Да, у меня тоже. Вот именно, вот в том-то и дело. Приготовить тебе что-нибудь? Не поняла, это почему это сейчас он сказал приготовить тебе что-нибудь? Приготовить тебе что-нибудь. Может, перевод неправильный? Может, он имел в виду, типа, заказать ли ему? Или что это значит? Готовить тебе что-нибудь? Ладно, не знаю. Я не откажусь от эспрессо. Ура, я запомнила с первой части, что эспрессо — это 3 кофе. Кофе. Да, да. Ну что, офицер, какие дальнейшие планы? Кроме как поговорить с ними, наверное, займусь слухами. Пошел слушок, что в том районе вандалы совсем озверели. Ожидаемо, разве нет? Ни к чему попусту тревожить граждан, дело-то уже практически закрыто. Не хочу, чтобы СМИ преувеличивали трудности этого исторического района. Это да. Со слухами нужно быть осторожнее. Если ничего не сделать, ситуация выйдет из-под контроля. Ну, я пошел. Долг зовет? Тип того. Знаешь, тоже пойду. Уже довольно поздно. Спасибо, что выслушиваешь нас. Наш старческий бред. Мне нравится проводить с вами время. Ну, тогда до встречи. Все, пока-пока. Давайте, до свидания, пожалуйста. Мне нужно читать следующую историю, у меня горло болит. Да. Воскресенье, 1 октября 2023. А сейчас что за месяц? Ноябрь.
Веганская диета набирает популярность. Молодежь все чаще выбирает образ жизни гномов. Гномов? Гномы типа веганы априори или что? Кассовые сборы фильма «Высококлассное оружие» достигли поразительных 2 миллиардов долларов по всему миру. Чего на самом деле хочет поколение Z? Независимый опрос. Ладно. Ладно, неважно. Сохраните, пожалуйста. Надо было сразу отдавать потерянные вещи хозяевам. Тогда не пришлось бы ломать голову, почему они теперь внезапно пропадают. В смысле? В смысле? Вот же оно лежит на заднем фоне, нет? Вот это вот сзади, возле мишки вот этого вот внизу, вот прям подо мной, вот прям вот вон там, вот ниже чашечек. Вот же лежит. Это не приглашение разве? В смысле, куда оно пропало? Я должна была его отдать вампиру. Мне нужно было его отдать Гале. Мне нужно было его отдать Гале. Ой. Получается, ой. Да. Хреново. Джорджи, что я люблю? Смешные фильмы про копов, торты, приготовленные без молока, что я не люблю призраков. О моей жизни. Воспитываю 3 замечательных девочек, кручусь в этом безумном мире, обожаю свою милую жену. Так, сторисы. Лукас, очень занят, увидимся завтра. Зашел сказать привет. Он. Аквия, смотрите, что вытворила... Миртл, походу. Тайком сфоткала мою серьезную физиономию, пока я гоняла в Super Brawl Pulse 2. Так. Миртл. Устроили перерыв в офисе, несколько часов играли в настолки. Было круто. Ориона. Крайний срок заказов на сегодня 13:00 без ночных доставок. Давайте прочитаем вечернюю молву и закончим на этом, я думаю. Галатея, часть 1. Она должна была быть всего лишь персонажем в одном из моих рассказов. Все, что ее касалось, должно было быть под моим контролем. Как она влюбилась на крыше своего дома, как танцевала на Сорочьем мосту, колесо обозрения, я полностью ее придумал. А мы это все читали про крышу, Сорочий мост, колесо обозрения, вроде что-то такое было. Я полностью ее придумал. Она лишь цепочки слов, которые вышли из кончика моей ручки, соединились в рассказы, мое творение. Не принято, чтобы творец влюблялся в свое творение. Ну, как сказать. Но чем больше чернил выливалось в слова на страницу моего блокнота, тем реальнее и ярче она становилась. Черный, как смоль, водопад ее волос, ее глаза, цвета которому позавидует сама осень, за идеально подходящими ей круглыми очками с янтарным оттенком. Изгиб ее улыбки, ангельская трель ее голоса, созвездие ее ключиц, ее форма. Она шагнула в мою реальность, стала продвигаться в нее все глубже и с каждым написанным на бумаге словом. Клянусь, что иногда в тиши ночи она появлялась в моем кабинете, нашептывала, как я должен ее описать. Она помогла мне создавать рассказы с ее участием, поправляла меня в выборе слов, говоря, что никогда не сказала бы любимому то, что я изначально задумывал. Честно говоря, я начал ревновать ее к другому. Мне было больно слышать, как она признавалась ему в любви. После их разговора на колесе обозрения мне хотелось оказаться рядом с их спустившейся кабинкой, потому что я бы врезал тому парню по роже. Я наполовину обезумел, пытаясь придумать для нее идеальную концовку. Влюбиться в нее, в принципе, было безумием. Она даже сама выбрала себе имя – Галатея. Сегодня вечером, заварив чашку Эрл Грея, моего согревающего напарника по писательству, я заметил, что блокнот открыт. Я еще не приступал к работе, так что знал, что точно не открывал блокнот и уж точно ничего в нем не записывал. И все же он лежал передо мной, а на его страницах аккуратным, незнакомым мне почерком было выведено несколько предложений прямо под моими черновыми записями. Встретимся между абзацев. Среди твоих слов достаточно места для танца. Давай встретимся в твоих рассказах, ты и я. Пусть эта история станет твоей, нашей. Давай встретимся в мире, который ты для меня создал. Найди меня. Пигмалион, создатель мой, любовь моя. Ничего себе, вот это да. Миленько. Но похоже немножко на что-то ненормальное. Хотя не мне судить. Я чуть ли не такая же. Серьезно. Вот, да, давай закончим на этом. Привет, но твой энтузиазм придется умерить, потому что мы заканчиваем. Вот так. Спасибо вам, девчата, за просмотр. Не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Твич. Также ставьте лайки, оставляйте комментарии и кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.